Платон. 10 афоризмов и высказываний. Никто не станет делать плохо то, что научился делать хорошо. Творить несправедливость преступно. Терпеть ее позорно. Важно говорить только то, что нужно, сколько нужно, перед кем нужно и когда нужно. Лучше претерпеть обиду, чем обидеть другого человека. Первый признак глупости – говорить, когда тебя не спрашивают. Государство таково, каковы люди, в нем живущие. Плох человек, который ничего не знает, но еще хуже тот, кто не пытается что-либо узнать. Глупец всегда много говорит. Невежа всегда доволен собой и ни к чему не стремится. Самая лучшая победа – это победить свою слабость. Если вы знаете другие афоризмы и интересные высказывания древнегреческого философа Платона, то напишите их в комментариях. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Спасибо и до новых встреч!